Да. А как фамилия и отчество? Моя? Папуша Алексей Федорович. Подожди, неделю ты какие у меня функции -то? Ходили по городу, э охраняли, ну как, общественный порядок. Вот такое вот, грабежи, а сумки вырывают, мародерничают, где-то что, ну беспредел. Оружие было? Оружия не было. Не было. У меня ни своего оружия не было, ни ихнего не получилось. Хорошо, я снимаю сегодня. Сегодня? Нож при мне кухонный. Нож был да. А еще что? Все. Ну я же знаю, что, я знаю, что у тебя изымали. Просто так задаю вопрос. Нож был у меня при себе. Ну, а дома что изымали? У меня дома? Да. Не у меня. Ну иди подруги. У человека оставил камуфляж, uh -huh. броню. бронь. Да ну знаете, вот поначалу пришел в камуфляже как-то это, под мнение, первое мнение под, под мнением был, знаете, uh -huh. ну такое. -то. А потом, когда я посмотрел, что это беспредел. Честно скажу, беспредел. Я пришел, знаете, вот как вот самооборона. Ну, занимаются люди, да, вот этот беспредел, грабят, магазина. Почему? Ну, никуда не пойти э, после 7-8, не скупиться. Ну, нихуя вообще. Я попал, ну, как самооборону, знаете. А потом, когда посмотрел шоу вообще, попадают люди там вообще, ну, человек и шел мимо поста, выпивший, дальше, Олег выпивший. Ну, там, пришел, там, вообще, веревку попутали, лаз, за подвал. Ну, утром разобрались, выпустили, там, помол, полы, там, это. Ну, как бы, ну я, ну, я не знаю, ну, вроде бы, как бы, за народ. там, это, ну, а. В смысле, сидел? Нет. Нет. Было, был, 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 за решеткой, ну, помол, если где-то лет пять, там, по грабежу. Вот. Решили, так, это самое условно получилось. Да, ну, это... Ну, все такое, это? Все не, не по пути не с ними. Да, ну, <связывается> не по пути. Вы, Вы же в России все ходите. Только что-то не едете, но никто, никто не хера не А right? что не по пути, Нет. что, Подожди, что не такого делали, по пути? ты, что же Просто с идеологией? Это, как -то какой -то стил... какой послушай, ты что же с идеологией какой? -то. В России. Никто же никому не запрещает ехать в России, правильно? Right? Живите, едьте. <связывается> ну, ты пришел в той целью, почему? Потому что ты хочешь в России. Сейчас ты уже что Я что хочу мира. Я хочу мира. мира. А, а что, работа? А в моем большом мира не было, я вам вот еще раз говорю, понимаете, вот как, как, как запускали эту информацию, вот как ну, вот обрабатывались. Вот это вот. Просто хотелось, чтобы в городе настал порядок. Не имеет значения. Ну, чтобы что, порядок, порядок? порядок. Ну, в России это ну, нереально. Вот это, этот бред, этот это референдум провели.